Дубаем можно любоваться с разных мест и высот, будь то метро или окно вашей гостиницы, высотные смотровые площадки или же просто прогуливаясь по городу. Но по-настоящему Дубай раскрывается только с высоты. Именно оттуда видно ту самую знаменитую насыпную пальму Джумейра, небоскребы Марины и искусственные каналы. Именно поэтому здесь очень популярны высотные развлечения. Полеты на вертолете и свинге, ужин в небе, прогулки на гидролетах и многое иное. Но сегодня я хочу вам рассказать об особенном, бодрящем развлечении для богатеньких. Это скайдайв. Всем привет! Меня зовут Ярослава, и уже более 5 лет мы живем с семьей в Дубае, подробностями и интересными моментами которых я делюсь с вами на канале. Каждые выходные мы старались посещать новое место, и, наконец, супруг меня уговорил прыгнуть с парашютом. Прыгали мы по очереди с разницей в неделю, поэтому впечатлений было очень много и два разных мнения. Так что в этом выпуске все про скайдайв Дубай, как всегда, со всеми подробностями и советами. Before we go, do you have any final words, just in case? Anything you want to say to your friends and family? Let's do it! Let's do it. You ready? Yeah, let's go. Thank you. Да, скайдайв очень популярен именно в Дубае, несмотря на его высокую стоимость. На это есть ряд причин. Во-первых, на территории Эмирата довольно много всемирно известных достопримечательностей, начиная от архипелага Пальмы, насыпного острова с самым большим кольцом обозрения, легендарная Бурдж-Халифа и многое иное. И на это все каждый год приезжают посмотреть миллионы туристов. Так вот, дальнозоркие Эмирати планировали архитектуру города с таким расчетом, чтобы всю его красоту можно было увидеть только с приличной высоты, благодаря чему продавали очень долгое время рекордное количество билетов на вертолеты. Поэтому все полетные экскурсии здесь очень популярны, и, конечно, в том числе и прыжок с парашютом. Пожалуй, только самая ленивая знаменитость не выкладывала фото с прыжком над пальмой, что, конечно, послужило дополнительной рекламой. А как вы знаете, пиарщики Дубая работают очень хорошо. Кстати, высотные смотровые площадки, такие как, например, View the Palm или Ain Dubai, появились только в последние годы, что поддерживало длительное время ажиотаж на скайдайв. Для начала несколько советов. Во-первых, если вы решились на эту забаву, не откладывайте ее на конец отдыха, так как все полетные программы очень сильно зависят от погоды. И если будет, например, сильный ветер или песчаная буря, прыжок нужно будет перенести на следующие дни, которых у вас попросту может не оказаться. Мы так несколько раз попадали в Каппадокии с воздушными шарами, которые нам уже было некуда переносить. Совет номер два – это бронировать экскурсию на официальном сайте подрядчика. Так вы сможете сразу ознакомиться со всеми правилами, выбрать себе удобное время, воспользоваться актуальными акциями или скидками, не переплачивая. Кстати, основными правилами являются вес и возраст. Например, женщины должны весить не более 90 кг, мужчины не более 100 кг, а дети от 12 до 17 лет обязательно должны сопровождаться родителями. Следующий, на мой взгляд, тоже очень важный аспект – это то, что время, на которое вы покупаете тандем, это не время прыжка, а время, в которое вы должны быть на месте у стойки регистрации. А вот сам полет уже будет примерно через 1,5-2 часа.
Если вы заранее не заполнили, то при регистрации вам нужно будет заполнить несколько анкет и дать согласие для страховой компании. Вас взвешивают и ориентируют на местности. Также дают вам будильничек, с которым вы ожидаете вызова на инструктаж. Внутри есть кафе, где можно скоротать время, а также есть открытая огромная веранда, на которой можно понаблюдать за тем, как прыгают остальные. Помимо инструктора, с вами прыгает индивидуальный камерамен, который записывает весь ваш полет и в конце на почту высылает вам короткое видео. А также можно за дополнительную плату при чекине приобрести две опции. Первая из которых это короткое вертикальное видео для Instagram и дополнительная камера вашему инструктору на руку, видео из которого включают вам в общее видео. Мое видео включает эти две доп. Опции, за которые мы доплатили примерно $100. Что относительно безопасности? Вам не разрешают прыгать в очках, часах и так далее. Все это вам нужно оставить в ячейке сейфа или, если вы с кем-то приехали, оставить им. Также рекомендуется наличие закрытой, хорошо держащейся на ноге обуви. И, кстати, они не рекомендуют прыгать в высоких кроссовках или ботинках, так как при этом нога у вас не очень подвижная и при приземлении могут быть травмы. А также учтите, что все инструкторы англоязычные. Вся процедура, сайт, инструктаж, все будет на английском. Но во время нашего инструктажа я слышала где-то русскоязычного инструктора, которого, как мне сказали, можно попросить для себя при регистрации, если вы совсем не говорите на английском. Но, конечно, они его вам не могут гарантировать. Как я вам уже рассказывала ранее, в Дубае не очень много компаний с европейским менеджментом. Так вот, Skydive – это одна из этих компаний, у которых все четко и хорошо отлажено. Тандем состоит из 3 человек – вас, инструктора и камерамена. А таких тандемов примерно 5 за один полет. Получается, что в один самолет помещается 15 человек, и из них всего 5 прыжков. Ребята с камерой выпрыгивают одновременно с вами. В ходе полета они ускоряются и уже встречают вас на земле при вашем приземлении. Мой супруг очень любит экстрим, и мы перелетали на всем, что можно в Дубае. Кстати, на канале я показываю вам все наши полеты на вертолете, свинги и остальные развлечения, так что обязательно перейдите на это видео. Так вот, с его легкой руки и я согласилась на это безумие, хотя совсем не планировала в своей жизни прыгать с парашютом. В итоге, по мнению супруга, это очень крутая забава. Можно было бы повыше и подольше. И если бы он был лет на 20 моложе, с удовольствием прошел бы курсы, получил сертификат и прыгал бы самостоятельно. Ну или хотя бы прыгал бы намного чаще, если бы не ценник в $650. Если вам интересно, например, мое мнение, то никогда в своей жизни я больше не сделаю этого еще раз. Полет занимает 15 минут, 7 из которых подъем и 8 спуск. Так вот, уже в самолете сердце стало колотиться, когда увидела, что люк не закрывается, и всю дорогу он открытый. А дальше на протяжении всего прыжка раза 4 сердце уходило в пятый и возвращалось на место. У ребят из Skydive есть определенное правило, что если они вам не могут предоставить видео вашего полета, по какой-либо причине там заклинило камеру или что-то еще, они дарят вам еще один прыжок в подарок. Так вот, всю дорогу я молилась всем своим богам, чтобы все камеры сработали, чтобы было все хорошо, и мне не пришлось повторно прыгать.
Итак, несмотря на весь жуткий страх во время прыжка, я очень вам советую испытать эти эмоции. Увидеть всю красоту Дубая с высоты и познакомиться с крутой компанией. Прыжки обошлись нам по $750 на человека с дополнительными видео. Бронировали мы за неделю на раннее утро, чтобы не было дымки. Делитесь своим опытом подобных развлечений, переходите, подписывайтесь на канал, где много интересного о жизни за границей, и до встречи в новой локации. Пока-пока!